Всем привет, с вами снова категория А. Мы вам обещали показать на видео, как звучит глушитель. Это особо. И как пахнет. И как пахнет, и как выглядит. В общем, на этом Канаме, не побоюсь этого слова, Outlander стоит Йошимура из оригинального аксессуарного каталога, наверное. Потому что на Маверике я видел, наверное, и на это есть. Честно скажу, не дочитал. Но уже есть и есть. Сейчас заведем, послушаем. До этого мы вам показывали изделие шведского кооператива высококачественного RGVC. Все уже знают, как он звучит, как выглядит. А Йошимура к нам не так часто попадает. На холостом ходу почти от штатного не отличается, что в принципе хорошо. Но дальше будет видно. Громкость глушителя набирается в диапазоне от где-то 6200 до 7-7,5 тысяч оборотов в минуту. То есть, если хочется красиво, извиняюсь за выражение, попердеть, можно газануть. Если хочется тихонечко прокрасться по поселку, тоже, в принципе, достаточно легко проехать, не создавая много шума для соседей. И уже перед въездом в гараж открыть. Так, что надо добавить? Про установку. Во-первых, устанавливается он элементарно, в отличие от того же шведского кооператива. Здесь очень удобное крепление. Здесь не изогнута труба, и она не проходит рядом с амортизатором. Здесь очень много места. Ну, очень много места, опять же, по сравнению с RGVC. Он там практически вплотную проходит. Эта труба рядом с трубой амортизатора. Ну и установка занимает его 2 минуты. Что тоже приятно. Обращайтесь, приобретайте в категории А. Они у нас должны наверняка появиться после этого видео. Да, сразу же появятся. До новых встреч. Всем пока. Всем пока.